Привет, миссис Голдфорд. Я абсолютно уверена. Я проверила еще раз. Но, может быть, вы дали мне более слабые. Это невозможно, миссис Голдфорд. Я уже говорила вам, все таблетки действуют одинаково. Они больше не действуют, милая. Просто привыкли к ним. Не беспокойтесь, миссис Голдфорд. Хорошо? У нас победитель! Это чудесная женщина с искрометным чувством юмора и волшебной улыбкой. Жительница Брайтон-Бич, Бруклина. Приветствуйте Сару Голдфорд! Правило номер 3. Это сводит людей с ума. Вам это не понравится. Пока что все было просто, но вы откажетесь от этого на 30 дней. Итак, победитель! У нас победитель! У нас победитель! Это чудесная женщина с искрометным чувством юмора и волшебной улыбкой. Вы полюбите ее! Жительница Брайтон-Бич, Бруклин. Прошу вас, приветствуйте очаровательную миссис Сару Голдфорд! Я очень рада быть здесь. А мы рады вас видеть. Какое на вас шикарное платье. Спасибо. Тэппи, можно я передам привет своему мужу Сеймуру и преуспевающему чудесному сыну Каролу? Привет, Карл. Надеюсь, ты по-прежнему влюблен. Приходи к нам и приводи Мэрион. Не сомневаюсь, что он придет.